Итак, мы начинаем с вами вторую часть нашей трилогии по разборке, очистке и сборке ноутбука Asus. Это у нас вторая часть, и мы здесь будем сейчас разбирать систему охлаждения и чистить ее от старой термопасты и пыли. Для этого нам потребуется отсоединить все коннекторы и шлейфы от материнской платы. Начнем с бокового. Так, отсоединили. Далее соединяем вот этот шлейф. И, наверное, достаем наш жесткий диск. А он у нас просто так не достанется, потому что он прикручен. О как. Чтобы поменять жесткий диск в этом ноутбуке, придется его полностью разобрать. Немногим это нравится, но что сделаешь. Обратим внимание, кстати, на звук. Звук очень даже неплохой в этом ноутбуке, объемный такой. Ну, как бы неудивительно, тут такие бочки на динамиках стоят. Из-за большой емкости и звук мощный. Так, значит, коннекторы мы вроде как все отключили, соединили. Остался на динамик вот этот вот коннектор маленький. Можно нам его как-то отсоединить. Соединяем. И откручиваем все болты, которые у нас держат материнскую плату. Два болта. Третий. Четвертый. Пятый. Ага. Пятый у нас длинный оказался. Все маленькие, а пятый длинный. Шестой. Так, значит, эти болты мы убираем отдельно, чтобы их не перепутать потом. Надо нам отсоединить коннектор шлейфа дисплея. Соединяем и пытаемся поднять нашу материнскую плату. Так, как же нам ее поднять? Ага. Конструкция, если честно, дебильная какая-то вообще. Все разнесено по мелким платам, таким по краям все. Какие-то шлейфы непонятные. Просто так материнку не достать, она еще и нестандартная какая-то. Здесь, кстати, обратите внимание, тоже болты разные. Один длинный, один короткий. Длинный находится как раз там, где кронштейн. Кронштейн он прикрепляет уже к днищу. Так. Эту плату мы, наверное, отсоединим, чтобы она не мешала. Зато удобно USB-шники менять. Что купил такую маленькую плату, поменял, и все, вот тебе сразу и новый разъем питания и USB-шник. О, только деньги плати. Так, значит, у нас материнка у нас не поднимается, пока мы не открутим наш кулер. Кулер у нас держится на 3 болтах. Корпус очень тонкий, очень тонкий. С ноутбуком надо так аккуратно обращаться, я прям уж не знаю. Страшно его погнуть. Боюсь, что сломается что-нибудь. Это дешевый корпус. Если честно, надо, наверное, даже кронштейны подкрутить, но что-то я боюсь за них.
Вот они так раскручены, естественно. Так. Вот наш кулер. Угу. Надо нам коннектор кулера отсоединить. Соединили. Угу. Пыли здесь не видно. Ну ладно. Уже что-то. Пыли нет. Кулер убираем. И пытаемся поднять плату. Плата у нас не поднимается. Почему? Потому что у нас жесткий диск подключен. Ну, придумали, а? Надо бы сделать, как у нормальных людей. Так, значит, мы ее типа поднимаем, отсоединяем коннекторы Wi-Fi антенны. Отсоединяем. Или нет, отсоединяем, просто отклеиваем батарейку и все. Вот такая вот система. Конечно, радиатор на процессоре прям вообще жесть. Как на ноутбуке прям. Маленький какой-то. Так, что нам с этим делать? Нам нужно теперь открутить вот этот вот наш радиатор. Даже пломба заводская стоит. Ноутбук-то он новый практически. Ну прям завод, он что-то греется у них. Греется прям, все невозможно. Пломбу повредил. Ладно. Все равно ко мне притащит. Система, еще раз повторюсь, вообще какая-то странная. Я таких материнок не видел еще никогда, чтобы они такие длинные, что ну вообще жесть, короче. Так, значит, это мы поднимаем. На удивление, термопаста еще не засохла намертво, но почему-то греется почему-то. 80 градусов, вообще жесть, прям дует как турбина какая-то. Честно, ноутбук тупой до жести. А вот и косяк. Заводской косяк причем. Обратите внимание, как на заводе собрали этот ноутбук. Не знаю, видно вам или нет, но вот это вот скотч, термоскотч, он наклеен криво. И он где-то на 1,5 миллиметра наклеен на сам чип. То есть, когда на него одеваете вы этот самый радиатор, он не достает до самого, короче, расстояние между самим чипом и радиатором слишком высоко, и охлаждение тупо не справляется со своей задачей. Потому что китайцы там в Асусе накосячили. Накосячили и криво наклеили. Наклеечку, из-за которой теперь вся беда. Вот так вот бывает, да. Даже такие фирмы, как Asus, косячат. Ну и, кстати, много косячных букв в это время появилось. Вот. Раньше как-то они
по качеству не делали, а сейчас что-то мне не нравятся их ноутбуки вообще. Постоянно какие-то косяки вылазят. Не нравится. Я бы не советовал брать ноутбуки Asus. Мне как-то они не прут. Не мое это. Так, значит, мы почистили чип. Теперь попытаемся обратно вклеить этот скотч. Термоскотч здесь нужен для того, чтобы от перегрева вокруг самого чипа вот эти маленькие хернюшки не поотлетали. Потому что они маленькие, и от хорошего перегрева они тупо отвалятся. А этот скотч, он, во-первых, он сдерживает их, плюс он еще и отражает тепло. Так, вот видите, теперь как я наклеил. Ровно. Лучше, чем на заводе. Еще раз протираем. Вот и выяснилась вся проблема. А кто-то бы попер по гарантии его, ждал бы, сидел месяц целый там. Че, как они там нарешают. Вот такие дела. Так, значит, мы очистили от этого самого от термопасты старой. Берем нашу новую старую. Тюбик весь порвался. Все кругом бежит, сифонит. И мажем ее. Мажем. Мажем аккуратно. Много мазать не надо, чтобы там не заляпать потом все. Потому что она же еще раздавится у нас. Как можно аккуратнее намазали. Ну, сойдет. Теперь берем наш радиатор. Смотрите, что делаем. У него есть такие ушки. Вот эти вот ушки. Мы их чуть-чуть отгинаем назад. Чуть-чуть. Отгинаем в ту сторону, с которой у нас будут болты в ней торчать. Чтобы она нам прижала к чипу посильнее, и от этого будет... Видите? И от этого будет у них сцепление лучше. Не сцепление, а как расстояние, короче, между радиатором и чипом будет меньше. От этого это самое. От этого. От этого будет теплоотдача лучше. Вот в чем дело. Теплоотдача. Все в ней заключается. Чем быстрее будет радиатор отдавать тепло, тем быстрее будет процессор охлаждаться. Чем быстрее будет процессор охлаждаться, тем меньше он будет тормозить. А тормозит он потому, что у него при перегреве срабатывает защита, и он начинает сбавлять свою скорость. То есть, если он у вас простой, там, допустим, не простой, а когда холодненький, там, выдает 3 ГГц, то под нагрузкой он будет сбавлять его там частоту буквально там, ну, до 2 ГГц, до полутора. Вот так оно и бывает. Так, значит, теперь нам что нужно? Нам нужно установить это все обратно в корпус. Какая гадость, а? Честно. Ну, плата пустая, вообще ничего на ней нет, вообще ничего. Если игровой ноутбук берешь, так там напичкана в него всякой. Смотри. А с другой стороны, это же и хорошо. Меньше ремонтировать. Сгорел, выкинул, другой поставил, все. Все счастливы.
Так. Так, значит, подсоединяем наши коннекторы антенны Wi-Fi. Один. Второй. Один, второй. Так. Теперь нам надо как-то ее развернуть. Всю эту нашу штуку. Так, что-то не так я сделал. Да, провода в другую сторону идут. Вот зачем так делать, а? Что, нельзя было отсек отдельно сделать для Wi-Fi модуля? Из-за этого приходится здесь корячить с этими коннекторами Wi-Fi. Я бы назвал эту ситуацию на букву Ж. Да. Я же могу детей здесь смотреть. Поэтому не буду никого шокировать своими высказываниями. Хватит уже. Так, значит, ладно. Подключили мы эти коннекторы. Ну, отлично, что. Отлично. Устанавливаем обратно нашу материнскую плату. Так. Вот эти вот антенки, кабель точнее, его нужно как-то его просто, как он там был-то, а? Нехороший такой. Итак, пока мы чистили наш ноутбук от пыли, у нас что случилось? У нас отвалилась крышка днища. Вот в чем дело. Вот такая приколюха. Вот вам и Asus. Я же говорю, корпус тонкий. А тут дело такое. Ну, тупо отвалился и все. Ой-ой-ой. Вот такие дела творятся. Раскрошилось раз, раскрошилось два. Так что будет будет пипец будет. Надо теперь все это дело клеить. Итак, мы начинаем с вами вторую часть нашей трилогии по разборке, очистке и сборке ноутбука Asus. Это у нас вторая часть, и мы здесь будем сейчас разбирать систему охлаждения и чистить ее от старой термопасты и пыли. Для этого нам потребуется отсоединить все коннекторы и шлейфы от материнской платы. Начнем с бокового. Так, отсоединили. Далее. Соединяем вот этот шлейф. И, наверное, достаем наш жесткий диск. А он у нас просто так не достанется, потому что он прикручен. О как. Чтобы поменять жесткий диск в этом ноутбуке, придется его полностью разобрать.
Немногим это нравится, но что сделаешь. Обратим внимание, кстати, на звук. Звук очень даже неплохой в этом ноутбуке, объемный такой. Ну, как бы неудивительно, тут такие бочки на динамиках стоят. Из-за большой емкости и звук мощный. Так, значит, коннекторы мы вроде как все отключили, соединили. Остался на динамик вот этот вот коннектор маленький. Можно нам его как-то отсоединить. Соединяем. И откручиваем все болты, которые у нас держат материнскую плату. Два болта. Третий. Четвертый. Пятый. Ага. Пятый у нас длинный оказался. Все маленькие, а пятый длинный. Шестой. Так, значит, эти болты мы убираем отдельно, чтобы их не перепутать потом. Надо нам отсоединить коннектор шлейфа дисплея. Соединяем и пытаемся поднять нашу материнскую плату. Так, как же нам ее поднять? Ага. Конструкция, если честно, дебильная какая-то вообще. Все разнесено по мелким платам, таким по краям все. Какие-то шлейфы непонятные. Просто так материнку не достать, она еще и нестандартная какая-то. Здесь, кстати, обратите внимание, тоже болты разные. Один длинный, один короткий. Длинный находится как раз там, где кронштейн. Кронштейн он прикрепляет уже к днищу. Так. Эту плату мы, наверное, отсоединим, чтобы она нам не мешала. Зато удобно USB-шники менять. Что, купил такую маленькую плату, поменял, и все, вот тебе сразу и новый разъем питания и USB-шник. О, только деньги плати. Так, значит, у нас материнка у нас не поднимается, пока мы не открутим наш кулер. Кулер у нас держится на 3 болтах. Корпус очень тонкий, очень тонкий. С ноутбуком надо так аккуратно обращаться, я прям уж не знаю. Страшно его погнуть. Боюсь, что сломать что-нибудь. Это дешевый корпус. Если честно, надо, наверное, даже кронштейны подкрутить. Что-то я боюсь о них. Как-то они так раскручены, естественно. Так. Вот наш кулер. Угу. Надо нам коннектор кулера отсоединить. Отсоединили. Угу. Пыли здесь не видно. Ну ладно. Уже что-то. Пыли нет. Наш кулер убираем. И пытаемся поднять плату. Плата у нас не поднимается. Почему? Потому что у нас жесткий диск подключен.
Ну, придумали, а? Надо бы сделать, как у нормальных людей. Так, значит, мы ее типа поднимаем, отсоединяем коннекторы Wi-Fi антенны. Отсоединяем. Или нет, отсоединяем, просто отклеиваем батарейку и все. Вот такая вот система. Конечно, радиатор на процессоре прям вообще жесть. Как на ноутбуке прям. Маленький какой-то. Так, что нам с этим делать? Нам нужно теперь открутить вот этот вот наш радиатор. Даже пломба заводская стоит. Ноутбук-то он новый практически. Ну прям завод, он что-то греется у них. Греется прям, все невозможно. Пломбу повредил. Ну ладно. Все равно ко мне притащит. Система, еще раз повторюсь, вообще какая-то странная.